Я очень люблю наблюдать за огнем, за костром и размышлять, рассуждать. И вот решил поделиться одной техникой визуализации, которую я применяю. Я когда вглядываюсь в раскаленные угли, либо же в языки пламени, которые играют, я стараюсь представить какой-либо сценарий развития будущего, их может быть несколько, для того, чтобы изучить, прокрутить на большой скорости, там 1,5-2, там ускоренная. Вот. И где-то нужно тормозиться в моменте, посмотреть, какие-то детали изучить, что-то это подсвечивает, к чему-то нужно быть повнимательней. Вот. И когда такие сценарии визуализируешь, тебе становится гораздо понятнее твой путь. Ты его подсвечиваешь себе сам, грубо говоря, так. Мне эта визуализация помогает, если кому-то будет полезно, применяйте, пользуйтесь. Это просто превосходная разминка для мозга и увлекательное путешествие в чертогах разума. Это очень сильно развивает мышление и в среднем показатель IQ. Пользуйтесь.